Здравствуйте, дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться на мой канал, чтобы получать уведомления о новых видео. После речи Эшрефа большинство мужчин, стоявших рядом с Кадиром, переместились к Эшрефу. Как раз когда Нисан собирается выстрелить в прячущегося Динчера, появляется мужчина и предупреждает Динчера: «Вам нужно уйти, здесь становится очень хаотично». Нисан тут же прячет пистолет и зовет Динчера. Динчер очень удивлен, увидев Нисан, и спрашивает: «Что ты здесь делаешь?» Нисан отвечает: «Я волновалась за тебя». Динчер тут же говорит: «Нам нужно уйти», и уводит Нисан. Хотя Кадир не хочет признавать, что отель принадлежит Эшрефу, его заставляют уйти. Тем временем Эрмак отдает приказы своим людям убрать пустые гильзы вокруг отеля, где были застрелены мужчины, когда появляются Нисан и Динчер. Нисан в панике спрашивает Эрмак: «Эшреф здесь? С ним все в порядке? Что происходит?» Динчер настаивает, чтобы они ушли, на что Нисан кричит: «5 минут, господин Динчер», а затем спрашивает Эрмак, что происходит. Эрмак спрашивает Нисан: «Ты в безопасности?» Нисан отвечает, что все в порядке, никаких проблем. Когда Кадир уходит из отеля, он в ярости и говорит своим людям, что они не позволят Эшрефу сойти с рук это. Пока Нисан, Эшреф и Эрмак разговаривают у входа в отель, Эшреф говорит Нисан, что он вернет отель и что она выступит в его отеле. Затем появляется Чикдем и сообщает Нисан, что ее вызвали в прокуратуру и уводит ее. Перед уходом Эшреф отводит Нисан в сторону и говорит: «Они спросят тебя, кто застрелил Эрхана». Нисан отвечает: «Я не видела, не слышала, не знаю». Эшреф говорит: «Хорошо, я приду за тобой». Когда Нисан приходит в кабинет прокурора Сельмы, она объясняет, что собиралась убить Динчера, но не смогла. Сельма говорит: «Если ты нам поможешь, мы его накажем». Нисан говорит: «Я не могу этого сделать, я все испорчу, и если Эшреф узнает, он подумает, что это против него, и убьет меня». Сельма говорит: «Я тебе кое-что покажу», и показывает ей видео, на котором Эшреф убивает Эрхана, добавляя: «Если ты этого не сделаешь, Эшреф сядет в тюрьму». Нисан говорит, что она глубоко влюблена в Эшрефа и сделает для него все. Нисан говорит: «Я буду твоим информатором, но ты не будешь втягивать в это Эшрефа». Сельма говорит: «Я не могу обещать, но я поговорю с ним за тебя». Когда Эшреф забирает Нисан из полицейского участка, и они едут обратно, Нисан жалуется, что Эшреф не проявляет к ней своих чувств. Эшреф намекает на свою любовь, говоря: «Теперь ты мой наемный работник. Динчер очень много работал для тебя». Нисан шепчет: «Да, он очень много работал, он получит свою награду». Когда Эшреф спрашивает, что она имела в виду, Нисан отмахивается, говоря: «Ничего». Когда Нисан говорит Эшрефу: «Ты пообещаешь мне, что бы ни случилось, я хочу, чтобы ты знал, что я тебя очень люблю», Эшреф спрашивает: «Откуда это взялось?» Нисан отвечает: «Просто пришло мне в голову», и выходит из машины. Пока Нисан плачет дома, приезжает Черен. Нисан рассказывает Черен, что Динчер убил Афру и что ей есть что рассказать, заставляя Черен пообещать никому ничего не рассказывать. Затем она объясняет, что изначально они устроились на работу в отеле, чтобы стать информаторами полиции. Дурдал пытается поговорить с Ганджей о ребенке, но полностью все портит. Ганджа говорит Гурдалю, что не доверяет ему, что думает, что он ей изменит, и сердито заявляет, что родится ребенок или нет, он не будет в этом участвовать. Нисан рассказывает Черен все, что произошло, и когда она объясняет, что прокурор хочет, чтобы она стала информатором, Черен потрясена и спрашивает, как она так долго держала все это в себе. Когда Черен говорит, что все началось с любви к неподходящему человеку, Нисан спрашивает, а был ли где-то подходящий мужчина, которого мы не любили. Затем, когда Черен обнимает Нисан, та умоляет ее о помощи, на что Черен отвечает: «Я никогда не оставлю тебя одну». Динчер, обеспокоенный тем, что личность его отца раскрыта и что его скоро найдут, переживает из-за перспективы оставить Нисан с Эшрефом. Когда Нисан выходит из дома, чтобы встретиться с Эшрефом, Черен хочет пойти с ней, но звонит Сельма и настаивает на решении, на что Нисан отвечает, что хочет сообщить новости к вечеру.
К Эшрефу приходит некая Авни и пытается наладить отношения с Кадиром, но Эшреф говорит, что это произойдет только в том случае, если Авни бросит наркобизнес и извинится перед ним. Эшреф узнает, что Кадир забрал Харуна и продолжает заниматься наркоторговлей на полную мощность, готовясь напасть на него. Нисан приходит в отель поговорить с Эшрефом и спрашивает, почему он так поступил, когда обнаружил передатчик внутри ожерелья, которое отнес на ремонт. Когда Эшреф объясняет, почему он подозревает Нисан, она приходит в ярость, крича: «Где твоя любовь, твоя привязанность? Ты мне совсем не доверяла». Эшреф пытается объяснить: «Ты не знаешь, через что я прошел. Я должен был быть подозрительным. Несколько дней я пытался помешать Нисан стать информатором. Нисан спрашивает, что бы ты сделал, если бы я был информатором? Ты бы выстрелил мне в голову». Эшреф отвечает: «Нет, я бы застрелился». Пока они яростно спорят, Гурдалы слышат их у двери и тоже начинают спорить с Фаруком и Гурдалом о том, почему они изменяют Гонджи. Эшреф говорит: «Меня всегда предавали те, кому я больше всего доверял, те, кто мне был ближе всего», но Нисан очень злится, сует ему в руку ожерелье и говорит: «Возьми это, отдай кому-нибудь другому». Нисан в гневе выходит из комнаты, и пока Эрмак пытается выяснить, что произошло, Нисан объясняет, что Эшреф подозревал ее и следил за ней. Когда Эрмак предлагает обсудить детали произошедшего, Нисан говорит: «Я не буду выступать в отеле этого парня». Эрмак умоляет: «Я не знала о том, что происходит между вами двумя, но, пожалуйста, не втягивайте меня», и Нисан соглашается выступить ради Эрмака. Затем Эрмак идет к Эшрефу и рассказывает ему, как сильно он обидел Нисан. Эшреф говорит, что очень странно, что он ее нашел, на что Эрмак сердито отвечает: «Ты так сильно ее обидел, о чем ты все еще говоришь?» Нисан уходит и звонит госпоже Сельме, но когда госпожа Сельма отказывает по телефону, они встречаются где-то на улице. Эшреф получает известие о местонахождении Харуна и отправляется в путь со своими людьми. Когда Нисан встречается с госпожой Сельмой, она говорит, что согласится стать информатором, но не хочет, чтобы Эшрефу причинили хоть малейший вред. Госпожа Сельма отвечает: «Я не могу этого обещать, сначала нам нужно убедиться, что ты в безопасности». Кадир и Садык планируют заманить Эшрефа в ловушку и убить его, словно смотря фильм, просматривая записи с установленных там камер. Кадир обращается к Эшрефу через экран, говоря Садыку: «Хотел бы я, чтобы ты был похож на свое имя», на что Садык отвечает: «Я похож на твое имя, но не по отношению к тебе, а по отношению к Эшрефу». В этот момент люди Кадира нападают на Эшрефа, его людей и Садыка. Садык получает ранение в сердце, и когда Эшреф отводит его в сторону, чтобы отвезти в больницу, Садык говорит: «Простите меня», и испускает последний вздох. Кадир и Кинан наблюдают за происходящим, сияя от радости, смеясь и говоря: «Теперь и остальные умрут». Тем временем Эшреф, разъяренный, выходит из своего укрытия и убивает всех людей Кадира, крича Кадиру: «С этого момента никакой пощады не будет». Динчер и Седа обсуждают свое расследование, чтобы выяснить, есть ли что-нибудь подозрительное в прошлом Динчера. Прибывает Нисан, и когда она входит, Динчер подходит к ней и говорит: «Добро пожаловать, Нисан». Нисан отвечает: «Спасибо» и делает несколько выстрелов, попадая в Динчера. Затем она плюет Динчеру в лицо, когда он падает на землю. Но все это оказывается сном. Динчер говорит Нисан, что нет никаких проблем с тем, чтобы она пошла в отель Эшрефа, и что, если она не против, она может продолжать встречаться с ним, даже если не хочет. Нисан отвечает: «Конечно, мир всего 3 дня». Затем Седа спрашивает: «Давай определимся с репертуаром, чтобы ты хотела спеть». Нисан говорит: «Решай ты», и Динчер подходит, обнимает ее за плечо и спрашивает: «Ты в порядке?» Нисан отвечает: «Лучше, чем когда-либо», и идет в туалет. Нисан умывается, звонит Чирин и говорит: «Я не могу этого сделать, я едва сдерживаюсь, чтобы не схватить мужчину за горло». Чирин говорит ей успокоиться и уйти, не поднимая шума. Когда Нисан уходит, она слышит, как Динчер говорит, что Кадир и старик хотят с ними поговорить, и Нисан подслушивает это и тут же рассказывает Сельме Ханем. Эшреф очень расстроен смертью Садыка и крушит все вокруг себя, когда приходит Чикдем и говорит, что ей нужно сказать ему что-то важное.
Эшреф злится и говорит: «Не говори мне, я не хочу, чтобы ты говорила. Ты меня запутала насчет Нисан, ты информатор». Чигдем говорит: «Может быть, это Нисан», но Эшреф возражает, говоря: «Нет». Чигдем говорит: «Я пришла сказать вам, что у прокурора есть видеозапись, на которой вы стреляете в Эрхана». Но она злится и говорит: «Ты ослеплен любовью, отныне тебе следует меня бояться». Эшреф говорит: «Делайте, что хотите, почему тогда они не пришли и не арестовали меня?» Чигдем отвечает: «Я не знаю, я пришла сказать вам это, но делайте, что хотите, отныне я буду прямо перед вами», и уходит. Динчер и Кадир получают сообщение от старика, намекающее на то, что Эшреф будет убит одним выстрелом. Кадир звонит Эшрефу, провоцирует его и угрожает, говоря: «Берегись, посмотрим». Эшреф в гневе покидает отель, и семья Мюслим понимает, что что-то не так. Сельма узнает, что партнером Динчера является Кадир, и звонит Нисан, чтобы поздравить ее. Нисан выбирает наряд и туфли для своего вечернего выступления. Эшреф звонит Нисан, говоря, что очень ее любит, что она была для него как рай, напоминая ему, что в жизни есть и другие вещи, помимо смерти, войны и сражений, что она его поцеловала, и что он любил ее, и она любила его. Нисан отвечает: «Спасибо за такую прекрасную речь, но когда ты так говоришь». И замолкает, Эшреф заканчивает: «Кто-то умирает». Нисан говорит: «Эшреф, ты меня пугаешь», на что Эшреф отвечает: «Я боюсь только одного, больше тебя не увидеть», и вешает трубку. Мусульмане потеряли Эшрефа из виду, преследуя его, и это приводит к спору. Чигдем подходит к Кадиру и обсуждает возможность того, что Эшрефа могут поймать, они заключают сделку о новом сотрудничестве. Пока они ведут переговоры наедине, Эшреф совершает набег на Кадира. Когда он начинает расправляться с людьми Кадира, Кенан впадает в панику. Эшреф встречает Кадира у двери, говоря: «Выходи. Твое время истекло». Он входит и продолжает расправляться со своими людьми один за другим. Наконец Кадир и Эшреф оказываются лицом к лицу. Кадир говорит: «Один из нас рано или поздно умрет, брат». Эшреф действует первым, стреляя Кадиру в сердце. Кадир падает на землю. Когда Кадир говорит: «Мы когда-то были братьями», Эшреф отвечает: «Больше нет», и направляет пистолет себе в голову. Прибывает Чигдем, говоря ему, чтобы он даже не думал об этом. Когда Эшреф загоняет Чигдема в угол, Кенан стреляет, и Эшреф скрывается. Семья Гурдаллар расстреливает оставшихся у двери мужчин, а Хидр Баба приходит на помощь Эшрефу. Чигдем и Кенан несут Кадира в больницу, а Эшреф выходит оттуда. Он признается, что застрелил Кадира и убил его, говоря, что сбежал. Затем они празднуют, говоря, что отобрали дом у Кадира. Когда Мюслим звонит Эрмак и говорит: «Мы захватили дом, Кадир сбежал, мы возвращаем наш дом, мы возвращаемся домой», Эрмак отвечает: «Спрашивай, что хочешь», на что Мюслим отвечает: «Просто радуйся». Пока Эшреф устраивается в кресле, Хидр Баба идет проведать его. Тем временем Гурдал рвет большую фотографию, которую Кадир нарисовал сам, и выбрасывает ее. Хидр Баба очень сердится на Эшрефа за то, что тот взялся за это в одиночку, говоря: «Это еще не конец, настоящая проблема — найти кукловода за этими тенями, старик». Эшреф говорит: «Скоро все закончится. Я принесу мир сиротам, я положу конец этой войне». Когда Нисан звонит Эшрефу и спрашивает, как у него дела, говоря, что она думала, что что-то случится, Эшреф спрашивает: «Почему ты испугался?» Нисан отвечает: «Ты, как всегда, странно разговаривал», на что Эшреф отвечает: «Если так всегда, то тебе нечего бояться». Когда Нисан спрашивает, придет ли он вечером, Эшреф спрашивает, простила ли она его, и Нисан отвечает: «Немного». Он говорит: «Я буду там вечером, подниму за тебя бокал». Когда Вач говорит, что выживание Кадира будет чудом, Кенан отвечает: «Если Кадир умрет, я уничтожу мир ради них». Когда Динчер приходит спросить о состоянии Кадира, Кенан говорит: «Он плох, он убил всех наших людей, я хочу, чтобы ты отомстил, убил их всех». Когда Нисан готовится к выступлению, к ней подходит Эшреф и собирается поцеловать ее в губы, но появляется Черен, и Эшреф уходит. Они стреляют в сотрудника отеля, утверждая, что принесли заказ, и тайно проносят боеприпасы внутрь.
Динчер подходит к Nissan и говорит, что пригласил нескольких журналистов и что вечер будет великолепным, на что Nissan отвечает «надеюсь». Все гости отеля аплодируют Nissan, когда она выходит на сцену. Nissan поет свою песню, глядя в глаза Эшрефу. Фарук находит Айтен в такси и перехватывает ее. Когда Айтен выходит и спрашивает, как он ее нашел, Фарук отвечает: «Есть путь от сердца к сердцу, я по нему прошел, это было несложно». Когда Фарук спрашивает, куда она едет, Айтен отвечает: «Далеко». Когда Фарук говорит: «Если хочешь, мы можем попробовать еще раз», Айтен отвечает: «У нас больше ничего не получится». Когда Фарук говорит: «Если хочешь, мы можем попробовать еще раз», Айтен говорит: «Пожалуйста, давай больше не будем видеться», и они обнимаются, прощаясь. Хидер узнает, что его сын Кадри. Когда у Кадира останавливается сердце, Кинан впадает в панику и вызывает врача. Nissan поет песню собственного сочинения, песню, которую она написала для Эшрефа. Ирмак подбегает к Эшрефу и предупреждает его, что поблизости могут быть вооруженные люди. Как только она предупреждает, официанты достают пистолеты и начинают стрелять. В этот момент Nissan получает ранение. Эшреф тут же подбегает к ней, обнимает и говорит: «Ты ранена». Nissan отвечает: «Давно не было», и падает в обморок. На этом мы подошли к концу. Еще один анализ. Вы можете поделиться своим ценным мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить новые видео. Увидимся в следующем видео. Берегите себя. До свидания.